Я, ну, да, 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 Елки-палки, да, да, ты ко мне обращаешься ты не тем, Значит так, во-первых Оскорбили, они вас оскорбили, а вы молчите. Они пять раз сказали, что вы боитесь, что вы боитесь, что вы боитесь. Ты что-то боитесь? Нет. Что Нет, и я не боюсь. А если я внимательно слушаю, и кто тебя корректно, это не, не, не боит. А ты тебя боишься, боишься. Дальше, если уже на то пошло. Так, а как здесь сидите? не учи да. успокойся, успокойся. Вот. они говорили теперь да, дальше что я могу сказать ребята 25 лет как все отработал честно и добросовестно, и до и все прочее. И я не привык, когда то меня решают вопросы. Это я вам лично. Тащите. И поехали. Вот вам Ой, лицо настоящее. Ну, ну, вот вот напишу. на Я громко, Извините, пожалуйста. Подождите, извините, пожалуйста. одну секундочку. Я не хочу вас ни оскорблять, ни унижать. Я независимый человек. Я Днепропетровска. Я работал высотником. Я вам хочу сказать от себя лично, что не может шахтер получать на глубине на 200 метров такую зарплату мизерную, как, блин, ну, грубо говоря, простой рабочий. Я вам скажу от себя. Я знаю шахтеров, которые работают Германии. Они могут брать свою семью и отправлять спокойно на любой курорт мира. Они ходят в золотых цепях. У них... Стой, секундочку! Них... Шахтеры всегда стояли. У них есть силы. Они постоят за себя, я уверен, сто процентов. И приходить юноши, которым 20 лет, учить шахтеру, что им делать. Я, я считаю, это недопустимо. Ребята, я проводил Три десятка митингов. Это Киев вывозили 2400 на акции протеста. Голодовали, прикрывали дороги, стояли за себя. Я всегда давал слово, прекрасно знаю Юру Марченко. Я его уважаю за патриотизм. Я ему всегда давал слово на акции протеста здесь, возле райадминистрации, возле исполкома. Он это подтвердит. Мы боролись за то, чтобы не строить на водозаборе эпидром. И Юра это поддерживал до поля времени. Но когда с Юрой переговорили и он поменял свое мнение. Я хочу сказать, Юра, когда ты справедлив, когда ты держался и оставил мнение горожан, и ты занимал правильную позицию, или после того момента, когда с ним переговорили, он сказал, да не, потребно дозволить, на Захаров Захару и Петром на золотых запасах воды. Юра, будь честен и совестью не торгуй своей. Подай, не не знаю, нужен этот базар вокзал или не нужен, но чтобы вы знали по поводу того, что вода забора колотилась, во-первых, Юрий Марченко вели в заблуждение, как и многие, потому что, скажем так, я занимаюсь детьми-инвалидами, и я был первый, который был за то, чтобы там построили реабилитационный центр. Дело в том, что, да, Захаров умер, и мы посмотрим скоро, что там построит теперь городская власть. И мы посмотрим, как вы будете отстаивать теперь интересы золотой воды, золотого запаса. Я вам говорю, что сын Захарова, в принципе, они договариваются только в цене с городской властью, за сколько она ее забирает эту землю. И вот те, которые сейчас выступают здесь за то, что это золотой запас, когда там начнется строительство не реабилитационного центра. Вот посмотрим, как вы выйдете и будете отстаивать это интересы запасов воды. сейчас Юра Марченко скажет, а как его обвинили. Мужики, меня обвинили в том, что я взял на себя смелость и поднял этот шахтерский дух. Понятно, что сейчас могут говорить, что я не шахтер, и вот тут появился Николай Павлович, не хочу там никак оскорблять. Но почему он, как голова профсоюза, не поднял этот дух? Почему теперь он говорит, что не надо ничего делать? Мужики, будьте овцами, у вас тут немножко. Немножко, но вы в тельняшках. И каждый из вас, это может... Это самое ядро, которое восстала, не побоялась, потому что большинство людей, вы знаете, что боятся, они поддерживают все это, но боятся. И когда избивали людей, когда тот же Андрей Смолка на шахте Павлоградской ко мне обратился, почему? Потому что когда он пришел к профсоюзам, те люди, которые берут бабки, набивают свои карманы и после этого жируют за ваши деньги, они ему сказали, решай свои вопросы, дорогой сам. А он спросил, как это сам? А сам это так, или по собственному желанию увольнения, или тебя уволят по статье. Вот такие вот у нас профсоюзы, мужики. Поэтому мы четко знаем, что здесь есть группа людей, буквально пять человек, которые хотят сейчас расшатать ситуацию. Но у них ничего не получится. Для чего мы здесь собрались? Мы собрались только для того, чтобы привернуть увагу. И те люди, которые просто не совсем понимают, что думают, что вот мы постояли и все. Журналисты по всей Украине это все покажут. Мы раскрутим ролики, люди будут другие видеть. Сегодня же объявляли, что будут провокации, что там мы выступаем за то, чтобы в шахты отжать. Вы хоть раз это услышали от меня или вот от Андрея Маносяна? А если есть более смелые люди, пожалуйста, я не претендую на на то, чтобы тут вести акции. Оно мне 300 лет надо, по большому счету. Но попросили люди, так как я взялся за эту деятельность, чтобы они боятся выйти вот сюда и сказать, что я там шахтер шахты Самарской, организатор такой-то. Потому что вот завтра он останется без... Его семья останется без кормильца. Мы его не гоним, он сам уходит. Ну подождите, я резолюцию зачитаю. Хорошо. Говорите, говорите, идите сюда. Я не знаю, я представлю. Я представлю Зиновьев Владимир, Зиновьев Владимир Германович, который привык всегда принимать решения самостоятельно, который привык говорить в глазах. И когда его начинают унижать, оскорблять, у него естественная реакция какая? Протестовать. Хорошие эти ребята или плохие. Но я с ними не согласен. И не призываю вас, чтобы вы с ними соглашались. Я высказываю свою точку зрения. Я не агитирую. Ну что самое печально, что я оказываюсь прав всегда. И все вот эти Майданы, все эти призывы, все эти перекрытия путей, они к добру не привели. И я не верю в искренность этих слов. У нас есть два профсоюза. Хорошие, плохие, идеальных нет. Встретитесь, поговорите, убедитесь. Возьмите их в союзники, решайте вопросы сообща. А то приехали в тихоря, и вот мы самые хорошие. Да, мы не шахтеры, но мы кое-что значим. Тот с Днепра приперся, решать за меня проблемы. Тут при ребятам, которым по 20-30 по лет, которые прошли школу, к один а приходит, вы с ним поверьте. Почему вы пришли на этот митинг? Ну, во-первых, меня пригласили, что будет митинг. Во-вторых, я не безразличен к угольной промышленности и вообще к стране. И когда я вижу, что подобные мероприятия к добру не приводят, я выразил таким образом свой протест, что данный митинг... Он, толку мало. Я не верю в искренность этих ребят. Вот, они решают за нас проблемы, они за нас снимают лидеров, как будто мы не в состоянии сами решать вопросы. Мы убедились, что вода под лежачей камень не бежит. А если шахтеры что-то добивались, они не добивались по волшебной палочке. Это было время, труд. А эти ребята хотят за один раз, за наш счет, все порешать, выйти в лидеры. Перекрывать дорогу на Донецк, на Луганск, не знаю. Это легче всего, перекрыть путя. Правительство не решает или правительство не заинтересовано в этом. Поэтому я пришел сюда как знак протеста, а не знак согласия. Но Я вижу, что на сегодняшний день тут больше политики, наверное. Если в объявлении написано, что будет Саакашвили и вся остальная ну, это попахивает политическими взглядами и идеями. Ну, на сегодняшний день нет пока выборной кампании, не все. Ну, а шахтеры, я вижу, как они пытаются добиваться своих прав. Если бы тут было, негде было стать, это было дно. Я был 28 числа на этой акции, и то было больше народу. Действительно, требования правильные, повышать зарплату надо. Но, но не методом просит работы и все. А есть законы в Украине, есть законы разрешения коллективных трудовых споров. Вот надо идти этим путем. на